Так, друзья, всем привет. Настало время большого ТО. Решил поменять заднюю подвеску. Вот, как видите, стоит новая. Но после замены собрался ехать на сход-развал. И на каждой кочке такой противный металлический стук образовался. Я думал, ну фигня, думаю, может это после сход-развала уйдет. Но не ушло. Много форумов читал, сам лазил под машину неоднократно. Все осматривал, вроде, ну, как бы, все прикручено. Думаю, может, мало ли что не дожал. Но причин может быть на самом деле масса. Начиная от колодок, заканчивая амортизатором. Я сперва подумал на амортизатор, то есть, что не дожал центральную гайку к креплению опоры амортизатора. Вот. Снимал в багажнике обшивку. Поджимал гайку, но результатов это не дало. Потом обратил внимание на то, вот на эти серповидные рычаги. Казалось бы, как их можно неправильно установить? Ну, в принципе, да, можно. У меня стоял он вот этой частью к подрамнику, вот этой частью к ступице. Ну, то есть к рычагу продольному. Вот. И оказалось, что он вот этой вот частью, вот этой вот, бился о подрамник на каждой кочке. То есть, как бы, когда он в вывешенном состоянии, я, то есть, как бы не заметил, что он может докасаться до подрамника. Но когда его ставишь колесо, опускаешь машину с домкрата, и он очень вплотную практически прилегает к подрамнику. Так что, друзья, будьте внимательны.